Почти в каждом доме лежит крестовая отвертка, и почти каждый хоть раз переживал один и тот же неприятный момент. Давишь на винт, отвертка срывается, оставляет царапину на поверхности, а шляпка превращается в кашу. Обычно в этом винят инструмент или неудачный угол, но причина в другом, и она удивляет. Крестовый винт специально сделан так, чтобы отвертка из него выскакивала. Это не дефект и не брак. Человек, придумавший эту форму, как раз этого и добивался. И сегодня ею пользуется почти весь мир, хотя решение заметно удобнее и надежнее появилось гораздо раньше. Просто за пределами одной единственной страны его почти никто и в руках не держал. Сейчас разберемся, почему отвертки соскальзывают и как вышло, что лучшее решение проиграло худшему. Чтобы понять, зачем вообще понадобились все эти новые формы винтов, нужно вспомнить, с чего все начиналось. С простого прямого шлица, той самой полоски. Этой форме сотни лет, и применяли ее везде просто потому, что ее было проще всего изготовить. Одна прорезь в шляпке и готово. Вот только отвертка в этой прорези держится лишь за две стенки паза, постоянно соскакивает в бок и при малейшем перекосе уродует и винт, и поверхность вокруг. Эта вечная беда и заставила изобретателей искать что-то лучшее. Крест придумали как раз для борьбы с ней, но и у него осталась своя слабость. У нее есть техническое название – come-out, а смысл за ним совсем простой. Когда мы давим на крестовый винт и одновременно его проворачиваем, форма креста сама выталкивает отвертку наружу, вверх, прямо из винта. И чем сильнее нажимаешь, тем сильнее ее выпихивает обратно. Именно поэтому после долгой сборки мебели или работы на стройке так заметно ноет плечо. Кажется, что вся сила ушла в шурупы, но на деле почти половина усилия тратится не на закручивание, а на то, чтобы просто удержать отвертку, которая все время норовит выскользнуть. Напрашивается очевидное решение – сделать форму, которая не выскакивает. Ее действительно сделали, даже раньше креста, и все равно эта форма проиграла тому самому кресту. А чтобы понять, как лучшее решение уступило худшему, придется вернуться в начало 20 века, к человеку, который однажды сильно порезал руку собственной отверткой. Звали его Питер Робертсон, и был он не кабинетным изобретателем, а разъездным торговцем инструментами в Канаде, из тех, кто демонстрирует товар прямо на улице и на ярмарках. Однажды во время такой демонстрации отвертка с плоским жалом сорвалась и сильно рассекла ему руку. Эта боль натолкнула его на простую мысль. Проблема не в нем, а в самой форме. И значит, форму нужно менять. Решение, к которому он пришел, оказалось настолько удачным, что винт держался на отвертке сам собой. Подними отвертку жалом вверх, и винт не падал, будто приклеенный. Его получалось закручивать одной рукой, не придерживая, хоть на ощупь в темноте. И он почти никогда не срывался. Что же это была за форма? Не крест и не звездочка, а простой квадрат. Весь секрет был в едва заметной детали. Стенки квадратного гнезда Робертсон слегка свел вглубь, к вершине, как у пирамидки. Этот крошечный скос и оказался гениальной частью. Благодаря ему винт можно было штамповать на холодную, без нагрева, а значит дешево и миллионами, не разрушая при этом головку. То, на чем спотыкались все прежние изобретатели похожих винтов, Робертсон снял одним легким скосом, едва заметным глазом. Получилось решение, которое по всем статьям обыгрывало и старый прямой шлиц, и крест. Казалось бы, вот он, идеальный винт, и место ему во всем мире. Но именно здесь история делает крутой разворот. За пределами Канады этот винт так никогда и не прижился. И виноваты в этом оказались упрямство одного человека и 2 мировые войны. Поверив в свое изобретение, Робертсон решил выйти на международный рынок и открыл производство в Англии, рассчитывая отсюда продавать винты в Германию и Россию. План был хорош, но время хуже некуда. Началась Первая мировая война, следом грянула революция в России, и оба рынка, на которые он ставил, попросту исчезли. Английское предприятие разорилось, и Робертсон вернулся в Канаду ни с чем. Но впереди был шанс куда крупнее. Винтами Робертсона заинтересовался сам Генри Форд. На его заводах подсчитали, что эти винты экономят около $2,5 на каждой машине. Огромные деньги для автомобиля, который стоил тогда меньше $400 и выпускался миллионами. Форд был готов ставить винты Робертсона повсюду, но с одним условием. Он хотел эксклюзив и полный контроль над производством. Но этого Робертсон, уже обжегшийся в Англии, отдавать не желал ни в какую.
Сделка сорвалась, и удар оказался двойным. Робертсон не только не получил американский рынок, но и потерял уже имевшиеся контракты с заводами Форда в Канаде, а это была почти треть его бизнеса. После 3 неудачных попыток он махнул рукой и решил больше никогда не лицензировать свои винты за границей. Его гениальное изобретение так и осталось запертым в одной Канаде, где, кстати, популярно и по сей день. Все висело буквально на одной подписи. Робертсон был в одном шаге от того, чтобы его винт оказался в миллионах автомобилей Форда по всему миру. Согласись он тогда, и сегодня, скорее всего, мы бы закручивали квадрат, а про крест вообще никогда бы не узнали. Один отказ одного упрямого человека незаметно решил, какую отвертку через 100 лет возьмет в руки почти каждый житель планеты. А тем временем, по другую сторону границы, в Соединенных Штатах, проблему соскальзывающей отвертки взялся решать совсем другой человек, и решил он ее прямо противоположным способом. Этого человека звали Генри Филлипс, и, что любопытно, сам винт придумал не он. Запатентовал крестовую форму автомеханик по фамилии Томпсон, но довести идею до рынка не сумел и передал патент Филлипсу, бывшему торговцу с настоящим талантом продавать. Филлипс доработал конструкцию и взялся не производить винты сам, а продавать лицензии заводам по всему миру. Крест Филлипса использовал ту же хитрость, что и квадрат Робертсона. Стенки сводились вглубь к вершине, так что винт можно было штамповать на холодную, не разрушая головку. Но было одно решающее отличие, и именно в нем все дело. Робертсон боролся с соскальзыванием и победил его. Филлипс соскальзывание не убирал, он его приручил. Его крест был намеренно сделан так, чтобы при определенном усилии отвертка выскальзывала из винта. Зачем? К 30-м годам автозаводы уже работали на конвейере с электрическими гайковертами. Если такой инструмент не остановить вовремя, он просто перетянет винт и сорвет резьбу. А крест Филлипса решал это сам собой. Как только винт затянут до нужного момента, отвертка выскакивает. И перетянуть его уже невозможно. То самое соскальзывание, которое бесит нас дома, на заводе работало как встроенный предохранитель. Суть проста. Одна и та же особенность для человека с отверткой в руке – раздражающий недостаток, а для конвейера – спасение. Крест Филлипса побеждал не потому, что был удобнее для людей. Он побеждал, потому что был идеален для машин. Первым крупным заказчиком стал автогигант General Motors. В 1936 году крест Филлипса поставили на сборку Кадиллака, и преимущество оказалось настолько очевидным, что за считанные годы на него перешли практически все автозаводы Америки, включая, по иронии, и заводы Форда, которому когда-то не достался винт Робертсона. Следом подтянулись авиастроение и железные дороги. Всем, кто собирал технику на конвейере, крест экономил время и деньги. А дальше историю подтолкнула Вторая мировая война. Соединенным Штатам нужно было выпускать оружие, самолеты и машины в немыслимых количествах и как можно быстрее. И крест Филлипса подошел для этого идеально. Сотни тысяч военных самолетов и автомобилей собрали именно на этих винтах. И к концу войны крест стал негласным мировым стандартом, разойдясь по заводам всей планеты. Ирония этой истории горькая. Изобретение Робертсона погубила Одна мировая война, та, что отрезала его от рынков Европы. Изобретение Филлипса вознесла другая, та, что сделала его винт стандартом для всего мира. Две войны, одна и та же сила истории и совершенно противоположный результат для двух решений одной и той же проблемы. Казалось бы, на этом все. Крест захватил мир и держит его до сих пор. И правда, если посмотреть на мировой рынок, крест Филлипса по-прежнему самый массовый винт на планете. Но не потому, что он лучший, а потому, что он достаточно хороший и при этом самый дешевый и доступный. А там, где действительно важны надежность и усилия, на стройке, в мебели, в автомобилях и электронике, и крест и квадрат Робертсона сегодня тихо уступают третьему сопернику. Это винт со звездообразным гнездом – Торкс. Он держит в несколько раз большее усилие до срыва и не выскакивает почти никогда. Получается, что винт Робертсона так и не взял корону дважды. Сначала проиграл кресту, а теперь его собственную нишу постепенно отбирает звездочка. Теперь стоит заглянуть в собственный ящик другими глазами. Тот самый крест, который срывается и портит винт, плохой не потому что дешевый. Просто он родился для заводского конвейера, а не для человеческой руки.
и до сих пор честно делает то, для чего его придумали 100 лет назад. В этом и вся история отвертки. Лучшее решение побеждает далеко не всегда. Чаще выигрывает то, что оказалось дешевле и вовремя попало в нужные руки. Скажи Робертсон тогда «да», и в вашем ящике лежал бы квадрат, а крест вы видели бы разве что в музее. Целая эпоха крепежа повернулась на одном единственном «нет». Загляните в свой ящик, что там у вас, крест, квадрат или звездочка? Напишите в комментарии и подскажите, какую простую вещь разобрать в следующий раз.